Oui, on s'est déjà rencontrés il y a très longtemps. C'était à Kiev. Да, да, Oui, с oui, вами было такое oui, je me общение пару souviens, лет назад. il y a quelques années. Ça fait 5 ans, Мгм. à côté de l'hôtel Ukraine. Да, это было в Oui, центре, c'était au я centre. помню. Было Oui, je m'en красиво, souviens, à côté de l'hôtel. у нас было небольшое общение. Oui, vous aviez une petite communauté. Première question, pouvez-vous vous présenter, comment vous vous appelez, votre âge, votre profession? Меня зовут Je Лилия, m'appelle Lilia, мне 41 год, j'ai 41 ans, я работаю педагогом, je travaille comme pédagogue, музыку j'enseigne la musique детям в aux частном enfants садике и в частной школе. dans une école privée Я et un jardin d'enfants работаю privé. с детьми. Je travaille avec les enfants. Самые маленькие Les дети petits, это 1,5. les plus petits, c'est 1 an et demi. Самые взрослые Les дети plus это âgés, уже такие ce подростки. sont des adolescents, Вот, ну, возраст l'âge 9, 10 ans, 9-10 лет. 9-10 ans. If I forgot how to fly, if I fell from the sky, when it's all said and done, would you follow me down? Would you follow? Вот, поэтому Donc pour cela, работаю, пока что работаю по je специальности. travaille selon ma spécialité. Были у меня разные мысли на этот счет, но J'ai eu différentes pensées sur ce решила, sujet, что mais я finalement j'ai décidé буду работать que je allais в travailler своей dans ma сфере, sphère, в сфере la педагогики, sphère de la а там уже как pédagogie, et получится. ensuite on verra Потому что comme ça сегодня, sera. сегодня Parce одно, que завтра другое, aujourd'hui c'est послезавтра une третье. chose, Там не demain все autre ясно. chose, Пока работаю on ne sait pas ce qui va dans le в сфере futur. образования. Donc pour l'instant je travaille dans ma sphère d'apprentissage. Donc vous êtes une musicienne, vous aimez la musique, n'est-ce pas? Я люблю музыку, я J'aime la люблю петь, musique, я j'aime люблю chanter, j'aime танцевать, я danser, люблю j'aime творчество, toutes я les arts, люблю играть на пианино. j'aime jouer au piano, Это мой основной инструмент. c'est mon instrument préféré. Поэтому Donc вот pour как-то cela, так, c'est comme ça, как-то так. c'est comme ça. Vous vivez à Kiev, vous avez vécu toute votre vie à Kiev? Нет, я не Non, коренная non, je киевлянка. ne suis pas né à Kiev. 22 года я приехала в Киев. J'avais 22 ans quand je suis venu à Kiev. Училась я на Западной J'ai Украине. étudié dans l'ouest de Там я l'Ukraine. закончила Là, j'ai университет. fait mon И после université. этого я приехала в Et Киев. ensuite, je suis allé à Kiev. До университета я жила в России, в Avant Ярославле, l'université, j'étais en в Russie, колледже. au collège. Потом переехала на Западную Украину, поступила в институт. У меня там Ensuite, родственники, я родилась на Западной je Украине. suis né dans l'Ukraine de И l'Ouest. вот Et c'est là que сейчас j'ai fait живу в Киеве mon уже université. Maintenant, je vis à Kiev. долго. Ça fait déjà С longtemps. 22 лет, это мне Depuis сейчас 22 ans, j'ai 41, 41 ans. я живу в Tout Киеве. ce temps-là, j'ai vécu à Kiev. Такой значительный срок для меня. C'est une longue période pour moi. Ну, вот так вот. Mais Вот так вот судьба c'est сложилась. comme ça que mon destin s'est fait. On peut dire que la guerre a beaucoup changé votre vie, ou pas tellement? Война, она меняет кардинально La guerre, elle change людей. complètement les Нет gens. ни одного человека, Il n'y a pas une seule personne которого бы не изменила que эта ça ne ситуация. changerait pas cette situation. Безусловно, C'est obligatoire. ты стала относиться, может быть, немножко осторожнее On к devient un peu каким-то on fait plus вещам, attention à certaines более, choses. даже не знаю, как это Je ne sais même объяснить. pas comment Вот, l'expliquer, но в mais любом en случае, tous les cas, новости, все, что les вокруг nouvelles, tout ce qui se происходит, passe autour de nous, конечно, ну, оставляет bien какой-то sûr, отпечаток и на ça характере, и laisse на des стиле traces sur le жизни, caractère, le style вот, de vie, безусловно. sans aucun doute. И я не знаю ни одного Je человека, ne connais который pas бы une ко seule мне точно к этому personne qui относился serait как-то, или impassible à вообще cause de никак не ça относился. et qui n'aurait aucune Поэтому в réaction à любом la guerre. случае это все очень плохо, Donc, dans tous les cas, c'est vraiment в этом мало grave. хорошего, скажем Il n'y a так. pas beaucoup de bonnes choses qui sont Вот. sorties de ça. И, ну, честно говоря, я не Pour être ожидала, что honnête, в je принципе m'y attendais такое pas возможно, que ça pourrait survenir. но
Но живя уже в этом 2 Mais года, vivant déjà я depuis 2 понимаю, ans что cette это guerre, реалии нашей жизни. j'ai И compris que notre vie, думала, что хуже пандемии уже je ничего не pensais qu'il будет. n'y aurait rien de pire que la Оказывается, pandémie, mais en fait, оказывается, il бывают s'est еще и av- il более s'est худшие, avéré да, que c'était encore pire que сценарии, скажем так. qu'on a eu un scénario pire que la Поэтому на pandémie. сегодняшний момент надо довольствоваться тем, Donc что pour есть. l'instant, il faut se Ну, satisfaire de хорошо, ce что qu'on a. ты жива, здорова, C'est слава tant богу, mieux что qu'on все est в en vie, en порядке. santé, que tout Вот, va bien, потому что у людей бывают очень parce плохие qu'il y a des ситуации, très mauvaises люди situations pour остаются без certains gens, жилья, без des gens qui работы, n'ont plus de без... maison, plus de travail. Ну, то есть, C'est-à-dire, я считаю, что, je слава pense que богу, Dieu merci, опять же, là une fois все, что encore, вокруг нас, оно на нас влияет, tout ce qui nous как бы мы entoure nous этого не influence, хотели. qu'on le veuille ou non. Вот, поэтому такая вот Donc ситуация. voilà la situation. Да, у меня было интервью с Ouais, j'ai eu une entrevue avec женщиной, une которая femme, тоже в Киеве. aussi à Она Kiev. тоже, как и вы, преподает Elle музыку enseigne aussi la в детский musique сад. pour И un jardin сказала, d'enfants. что каждый Elle раз, a dit que когда chaque fois qu'elle allait, есть qu'il y avait les когда alertes нужен aériennes, сигнал, и когда им нужно quand il спустя fallait qu'ils в aillent подвал с детьми, dans, каждый раз она плачет. dans la cave, elle Это pleurait такое. avec les enfants. Ну, это видно уже такое, видно у человека Oui, c'est au психологическое niveau de la состояние, psychologie, ça такой dépend, тревожности, когда ça нужно dépend de очень niveau раскрыться, d'anxiété, видно, quand on это ne peut plus le влияет на нас cacher, уже серьезно, et на quand ça a une будущее. dépendance forte sur Есть люди notre разные, есть люди, psychique. которые менее Il y a des подвержены gens qui sont стрессу, есть люди более plus ou moins эмоциональные, influencés более par le stress, il y a des gens qui sont plus ou moins sensibles. чувствительные. Ну, в любом случае, Dans tous les cas, каждый из нас сейчас находится в chacun d'entre nous se стрессовой trouve dans une ситуации. situation de stress, sans aucun Да. doute. Поэтому как есть. Donc c'est comme ça. Да. Значит, вы уже давно у нас Ça fait longtemps que на vous сайте. êtes У вас sur notre есть site. опыт общения Avez-vous de с l'expérience мужчинами? avec des hommes de Нет. notre site ou pas? Я помню, что у меня Je me souviens когда-то qu'il y a un moment, было какое-то общение, j'avais я une уже когда communication, пересматривала переписку, on что-то как s'écrivait des я lettres, общалась, но на скайп мы так и не mais on вышли. n'est pas allé jusqu'au Skype. И потом я написала Бориславе, J'avais écrit à мы Borislava не вышли, так и не вышли в скайп. que ça Я n'était pas allé хочу jusqu'à la conférence визуально Skype увидеть человека, pour voir la попытаться personne общаться. visuellement. Может быть, мужчина Peut-être que l'homme переживал, что я не знаю s'inquiétait que je ne язык, а connaissais может pas la быть, langue. он уже нашел какой-то Ou alors другой peut-être qu'il a общение. trouvé Я une так autre и не femme. поняла, но в J'ai конце, pas compris ce qui s'est passé à la fin. мы потом списались, и я Ensuite, написала on s'est про эту écrit ситуацию, что мы так и не встретились в qu'on ne s'était скайпе, pas rencontrés sur и Skype, все. et c'est tout. После этого никаких больше общений Ensuite, не il n'y a было. pas eu la moindre communication. Окей. И у вас есть уже представление, Avez-vous какой мужчина déjà хотите встречать? une idée de l'homme que vous voudriez rencontrer, comment il devrait être? Ну, в принципе, да, Oui, sur учитывая, le что я principe, уже в таком сознательном возрасте, en мне все равно considérant que j'ai déjà un хочется, certain âge, чтобы je voudrais que мужчина был l'homme ответственный и soit серьезный, responsable et sérieux, безусловно, потому sans что, aucun doute. ну, несмотря на то, что Sans compter le fait que хочется, понятно, что хочется какой-то легкости в общении, что хочется какой-то романтики, on veut bien sûr un certain niveau de romantisme dans la традиции, они остаются прежними communication, во все века, наверное. Это mais on чтобы voudrait quand même avoir была какая-то la base, устойчивость, стабильность, que l'homme soit серьезность в stable, отношениях. qu'il soit sérieux, fiable dans la И relation. отношение к друг другу должно La быть такое relation уже réciproque достаточно осознанное и doit être серьезное. Все-таки нам consciencieuse et казаться. sérieuse parce qu'on a Я так plus себе 20 ans. думаю. C'est ce que je pense. Вот. А что касается Concernant ну, ценности, les наверное, valeurs, какие-то близкие il должны faut que les быть. valeurs soient proches, bien entendu. Порядочность, доброта, Correcte, честность, gentillesse, вот какие-то такие honnêteté. вот в характере, Voilà des наверное, traits de caractère comme ça, не знаю, probablement. Je ne sais в pas. характере, наверное, должны быть какие-то Les такие вещи, caractères doivent être которые compatibles, перекликаются с моими понятиями. qui correspondent avec mes traits de caractère à moi. Вот. Ну, я же говорю, что я вот единственное, за что переживаю, La это что seule я не chose знаю qui французский m'inquiète, c'est язык, que je ne parle pas le потому что вообще français. не знаю. Je ne parle Я pas его du не tout учила. français. Je ne l'ai pas Английский я appris. знаю совсем чуть-чуть, L'anglais, je le совсем connais vraiment très учила. peu. Je l'ai étudié à Вот. l'école. Я понимаю, что все равно нужно будет этим заниматься, Je comprends qu'il faudra de toute и façon apprendre учиться, l'anglais, и общаться. Да. Вот. Но l'étudier, меня parler. только успокаивает, что в La seule Канаде, chose qui me допустим, что calme, есть c'est два que языка, au Canada, il y a английский deux и langues, французский. anglais et français. Вот. И все-таки
мужчины, они Et les и hommes, так могут ils peuvent общаться, parler и soit en по-французски français, могут soit en общаться. anglais. Уже есть какой-то выбор. Il y a déjà un choix. Вот. Потому что, ну вот, французский язык мне очень J'aime нравится, beaucoup la и langue он очень française. Elle красивый, est très belle, милозвучный, но я его не elle a des belles знаю sonorités, mais je ne la совершенно. connais Поэтому pas вот du это tout. единственное, что меня C'est vraiment la беспокоит, chose qui m'inquiète. вот, и за что я переживаю. Мгм. Вот. А так, в целом, Et ну, voilà, я sinon, же en говорю, что tout, очень je dis важно, que чтобы вот très important человек que был l'homme добрый soit gentil и, наверное, терпеливый, et да, потому probablement что если ты не patient. знаешь Parce que языка, si je ne connais pas la то langue, терпение тут не la в последнем patience месте, я так думаю. doit être en première place. Вот. То есть все равно нужно, ну, где-то, Probablement qu'il ну, faut потерпеть, что вот есть такая que l'homme soit ситуация. patient par rapport à cette situation-là. Ну, когда вы поете Mais караоке, quand вы vous chantez du можете karaoké, выучить английский vous pouvez язык? apprendre l'anglais? Да, да, потому что Oui, песни parce que les на chansons английском en языке я anglais, пою, je chante, вот, правда, не на французском, на pas en английском. français, mais en anglais. Какие-то фразы, Il y a des какие-то phrases основные я principales это du слышу refrain, очень je les часто. Я entends. сейчас параллельно еще в американской школе работаю с детьми. Je travaille aussi Специально dans туда une école устроилась, потому américaine что pour les enfants. мы там очень много поем на On английском chante языке, beaucoup en и anglais детей тоже учат et les enfants общаться apprennent на aussi английском l'anglais языке. Вот pour поэтому étudier я l'anglais. часто слышу язык, Donc j'entends и souvent начинаю l'anglais потихонечку вот вникать во всю эту et ça тему. commence à m'imprégner Вот, progressivement. поэтому вот так. Donc c'est comme ça. Да, потому что людей, которые аудиал, Oui, parce que les людей, gens qui которые sont любят слышать auditifs, qui музыку, aiment écouter он la musique, быстро ils может apprennent научить rapidement язык. une langue étrangère. Нужно просто Il faut слышать, simplement слышать, écouter, слышать écouter, постоянно, écouter sans и arrêt Да. et ça, это остается. et ça Находиться в s'imprègne. среде, находиться Oui, в se trouver среде. dans un milieu anglophone, oui. Согласна. Oui, d'accord. А какие хобби вы Quels sont любите vos hobbies делать, когда у вас А, есть? quand vous Ну, avez du temps libre? основные хобби это Mon когда hobby тепло на principal, c'est улице. quand il Очень fait люблю chaud dans la rue, находиться на природе. j'aime aller dans la Вот, nature. пока зима, Pour l'instant, c'est возможности l'hiver, такой меньше, а вообще c'est un peu я moins. очень люблю велосипед, Et sinon, очень j'aime beaucoup люблю le vélo, la парки, nature, les лес, parcs, la forêt. водоемы. Для меня это вот такая Pour основная, moi, c'est mon как principal, сказать, comment dire, основное мое, то, что меня c'est вдохновляет, ce qui m'inspire le природа. plus, la nature. Вот. А Да. относительно еще каких-то, ну, Quoi d'autre? я готовлю, я не скажу, Je что fais я la сильная cuisine. фанатка, Je peux pas прям dire que je suis сумасшедшая. fanatique, Я une folle de люблю la cuisine. готовить. J'aime Вот, cuisiner. когда у меня есть время, Quand я j'ai du temps, je готовлю. cuisine. Вот. Что еще? Quoi d'autre? Ну, какие-то домашние обязанности. Я не считаю, что это Les choses de la хобби, maison, je но все равно мы, pense pas que c'est des женщины, hobbies, mais en tant que все femme, занимаемся такими on fait вещами. tous ce genre de Это, choses-là. наверное, естественный Et je процесс. pense que c'est un process Вот, поэтому, naturel. когда есть свободное время, Quand ты j'ai все du temps равно чем-то libre, таким домашним tu fais des choses занимаешься. à la maison. Вот, поэтому не знаю, Je ne sais возможно ли pas это назвать хобби. si on peut appeler ça un hobby. Вот, поэтому, ну, такие вот основные Voilà, дела, mais которые les я choses principales que j'aime faire. А так, люблю посещать концерты, J'aime люблю aller à les посещать concerts, театры, j'aime au если есть théâtre, такая si возможность, c'est если они la есть. possibilité, s'il y en Просто a, сейчас в Киеве немножко parce que меньше этого en ce стало. moment à Kiev, il y en a moins. Вот. Поэтому вот театры и Pour какие-то cela, les концерты théâtres, это les тоже очень concerts, c'est приятное très событие для agréable меня. pour moi. Выйти куда-то в люди и посмотреть какой-то интересный концерт. Aller voir un concert intéressant. Окей. Касается разницы по возрасту, Concernant la différence d'âge, я тут вижу je vois до ici 45. jusqu'à 45 ans. Какие разницы по Quelle возрасту? différence d'âge? Ну, наверное, уже больше, чем Probablement 45. plus que Наверное, 45 ans. до 45 лет это Parce было, que когда probablement было 45, меньше c'est quand лет. j'étais plus jeune. Сейчас все-таки мне уже 41. Maintenant, j'ai déjà Вот, 41 ans. но это было бы неплохо, конечно, если Bien sûr, это ce будет serait 40, parfait si 45. l'homme a 45 ans, Вот, но если это будет mais si 47, l'homme a там, 47, 48 тоже может быть. 48, pourquoi Вот. pas? Хотя у меня такого опыта не было, честно говоря. Cependant, je n'ai pas Ну, d'expérience как-то так en получилось. ce qui Такого concerne опыта l'âge нет с такими мужчинами. avec des hommes plus âgés à cet âge-là. А, когда мужчин старше? Quand l'homme est plus vieux, quand l'homme est plus vieux. Ну, скажем так, старше, Disons, да, но des hommes plus vieux, там, на oui, год, на два было de бы 1 ou потому 2 что ans, вот туда, mais que ce soit ближе к plus 50, это, un homme de наверное, proche de у меня 50 такого ans, не было.
J'ai jamais eu cette expérience-là. Ну, когда мне было там 27, Mais quand j'ai eu 28 лет, 27-28 у меня ans, были отношения, j'ai eu une когда мужчина relation был avec un значительно homme qui avait 10 ans de старше. plus que moi. Ну, ему на тот момент не было 50 лет, скажем так. Ну, не было у меня такого опыта, Mais je n'ai pas скажем cette так. expérience, sinon à part cette expérience-là. И вы предпочитаете, когда мужчина Vous живет préférez quand в l'homme большой город vit dans une или grande ville маленький ou un село? petit village? У вас есть Vous avez des préférences? это принципиально для вас? Мне очень нравится сельская J'aime местность, beaucoup очень les нравится villages, природа. la nature. Я не знаю, насколько я смогу Je там ne sais долго pas si je находиться, pourrais y vivre потому как в longtemps, основном я жила в городах. parce que j'ai toujours vécu en ville. А с другой стороны, вот Mais d'un autre допустим, côté, городки для la меня ville de слишком Kiev, pour большой moi, город. c'est une trop grande ville. Вот я здесь живу уже много лет, Je vis и он ici до меня depuis beaucoup давить d'années et очень ça commence à именно по m'énerver. масштабу. C'est trop Мне gros. кажется, это слишком большой город. C'est une trop grosse ville, je pense. Вот. Если бы он был меньше, Si la ville мне était было plus бы petite, комфортнее. je me sentirais plus Ну вот confortable. как-то так. C'est comme ça. Это мои ощущения. C'est ma sensation. Окей. И вы более домашний Vous êtes человек plutôt une или femme au более foyer на ou карьеру? plutôt la carrière? Ну, у меня на сегодняшний момент так En ce складывается, что у moment, меня две работы. j'ai deux Почему? deux Потому что jobs, я deux живу travaux, одна. parce que je vis Вот. seule. И мне, безусловно, нужно Bien вести entendu, je dois être responsable вещи, financièrement de certaines элементарные choses, вещи, les choses élémentaires, коммунальные услуги, payer оплата pour каких-то своих l'appartement, потребностей. Я tout ce dont j'ai вынуждена, я besoin. должна работать. Je dois travailler. Относительно того, чтобы вообще не работать, Concernant le fait de ne такое pas du tout было у travailler, меня недолго. j'ai déjà été dans cette situation pas Вот. longtemps. Это когда я искала работу. C'était quand je cherchais du Такой travail. период был. J'ai eu cette Я была période-là. в поиске. J'étais en recherche А d'emploi. так, ну, в основном всегда я Mais en работала. principe, j'ai toujours Потому travaillé. что, ну, нужно было, я же говорю, нужно было как-то Comme себя je dis, je вести. dois être responsable Вот. financièrement. А относительно того, что мне ближе, Et ну, concernant ce que je мне сложно préférerais, c'est сказать. Я же difficile à говорю, что dire. у меня не было такого, чтобы я долгий период времени Comme je сидела dis, без je ne работы. peux pas dire que j'ai été des longues périodes où je ne travaillais pas. Как-то так складывалось. Ça s'est fait comme ça. Наверное, если бы я была замужем, Probablement si j'étais если бы у меня marié, были какие-то si отношения, j'avais une relation de couple, или я была бы в декрете, si j'étais наверное, это было enceinte, бы совсем ça другое. serait probablement différent. Это я была бы в каком-то другом статусе. Je serais dans un Но так autre как у меня такой état. ситуации не Mais было, comme j'ai pas eu cette наверное, situation, поэтому я всегда и работала. pour cela, В j'ai toujours основном travaillé. работала. J'ai eu un travail principal. Ну, где-то официально, где-то неофициально, Parfois de но в manière основном officielle, parfois non. так или иначе. D'une manière ou d'une autre, je Поэтому, travaillais. наверное, мне кажется, Donc хорошо, когда ты probablement, je pense que работаешь, c'est bien quand tu хорошо, travailles, c'est bien, потому что у тебя есть parce que tu as la возможность possibilité иметь свои деньги, d'avoir son propre и argent ты не зависишь et от tu n'es pas каких-то dépendante de обстоятельств. quelqu'un ou А с другой des стороны, conditions. когда ты слишком много D'un работаешь, autre ты côté, не quand можешь tu уделить travailles время trop, tu мужчине. ne peux И pas это consacrer тоже du temps à неправильно. l'homme. Ça, je le И вот comprends если aussi. это какая-то золотая Donc c'est une середина, question de juste если тебе milieu. так повезет, и что ты будешь это Si все tu as la успевать, chance de и faire l'un et заниматься l'autre, работой, faire ton заниматься travail мужчиной, et t'occuper de мне ton homme, кажется, это вообще, это просто счастье, je pense que ce если serait le так bonheur, получится вообще. si ça peut te Вот. réussir. Ну, вот как-то так, Voilà, c'est comme ça, наверное. probablement. Хорошо. Très Отлично. bien. Значит, для меня это все. Pour moi, c'est tout. Cette vidéo помогает Cette вам vidéo лучше va знать, потому что nous permettre de намного лучше, mieux чем я savoir qui vous знаю. êtes. Вы хотите еще что-то Voulez-vous добавить rajouter quelque слово, chose d'autre sur vous которое мужчина должен que l'homme знать? doit savoir? Ну, в основном все равно это все будет происходить в процессе. Probablement que Когда ты уже ce sera dans le знакомишься с processus, человеком, когда quand вы tu уже rencontres la personne, видите друг друга, quand у on вас se voit, появятся все равно какие-то друг другу il va y вопросы, avoir des questions и réciproques они выплывут, et и вы все равно будете elles об vont этом sortir общаться. et on va vouloir communiquer Вот. avec l'homme. Конкретному человеку все равно будут возникать какие-то Avec une personne вопросы. concrète, il va y Точно avoir так des же, как и ко questions. мне. Comme pour moi, je vais avoir des Поэтому questions я pour думаю, lui. что вот в таком контексте. Donc voilà, c'est le contexte. Окей. Окей, parfait. Parfait. Спасибо большое. Merci Тогда я beaucoup. буду Donc, je vais terminer. завершить,